У нас на приеме Лада Гранта. Абсолютно новая. 53 километра пробег. И как вы думаете, смазана ли рулевая рейка на этой машине или нет? Давайте посмотрим вместе. Вот он. Снял пыльник. И заглянем вовнутрь. Видите, сухая рулевая рейка. Это, конечно, у нас идет не полная смазка. Частичная смазка, по бокам загоняем, заправляем. Во избежание того, чтобы второпласт не получил нагрузку. Вот. Такие мелкие детали очень необходимо делать, когда вы покупаете новый автомобиль.